Бубновый валет. Так в начале XX века именовала себя группа молодых московских художников, которых объединяло стремление к созданию нового искусства. Творчество передвижников объявлялось ими старым и отжившим. Утонченный стилизм мира искусства, символизм голубой розы также воспринимались критически. Они решили создать свой мир, грубый, вечный, мир из ярких красок. Ведущим жанром становится натюрморт, который понимается прежде всего как неподвижная натура, идея статического состояния формы и цвета. Перед нами полотно одного из ведущих художников бубнового валета Александра Куприна, в котором отчетливо раскрывается новое понимание натюрморта как изобразительного жанра. Художника не занимает передача световоздушной среды, в которую погружены предметы. Точно так же далек Куприн и от задачи рассматривать натюрморт как отражение человеческого быта. Все внимание живописца направлено на анализ предмета как такового, выявление его особенностей. Композиция намеренно незамысловата. Кактус в горшке, фестончатый поднос, тарелка, окруженная яблоками и персиками. Все взято крупным планом, больше размера самой натуры. Необычайная выразительность этого полотна в точной, смелой прорисовке предметов широким мазком по контуру, в четкой лепке формы, насыщенным, глубоким цветом, в своеобразии цветовых сочетаний. Темный фон нейтрален, а белая драпировка заставляет сильнее звучать основные цвета. Композиция полотна хорошо продумана. Известно, что каждой картине Куприна всегда предшествовал конструктивно продуманный карандашный эскиз. Кроме того, художник кропотливо подбирал предметы для постановок. Подносы, кувшины, кружки часто расписывал сам. Муляжи фруктов изготавливал из дерева, древесных стружек, папье-маше, картона и других легких материалов. Страсть к деланию вещей объяснялась главным образом желанием художника иметь определенную форму, масштабы и окраску предметов. В этом творении реальных вещей он строго придерживался подобия натуре, лишь доводил их до гиперболичности. Все предметы мы видим как будто через увеличительное стекло. Обращаясь к искусственным цветам и фруктам, Куприн изначально превращал их в мертвую натуру, но в процессе творчества мертвые предметы обретали полнокровную жизненность. Александра Куприна называли тихим бубновым валетом. Он не увлекался эпатажностью, не обращался в своих произведениях ни к радикальным формам авангарда, ни к глубочно-фольклорному примитиву. Лирик по складу творческого темперамента, Куприн избегал крайностей. Задумчиво-созерцательный, камерный характер, большая строгость и сдержанность форм отличают его работы от громогласной, могучей живописи Машкова или Кончаловского.